Привет, вы на канале Настя Лайм, и сегодня у меня челлендж, на ютубе популярный челлендж еда дорогая против дешевой. И сегодня у меня кальмары, можно так сказать, морепродукты. Вот я тут немного уже поела. Вот, смотрите. Так, если еда будет плохая, у меня есть вода, запивать, естественно. И начнем. Так, сейчас я начну с дешевых. Пока мне дешевые, пока понравились. Нормально. Привкус селедки. Нет, что-то как-то масла много. Ну-ка, дорогие кальмары, так. Кальмары я уже все съела. Попробуем. Я забыла, что это такое. Вот это вот вкуснее, кстати. Сейчас. Дорогие вкуснее. Так и покупайте всегда дорогую еду, потому что она все-таки как вкуснее, чем дешевая. Вот сейчас я вам даже покажу вид. Это дешевая. Сейчас. Господи, что у меня цепляется-то? Ладно, съем тогда. Сейчас покажу. Тут у нас приправы, я так поняла. Но ее тут больше, намного больше, смотрите. Знаете, здесь нету привкуса селедки. И больше уксуса. В принципе, все я выбираю дорогую. Она вкуснее, можно так сказать. Вот сейчас я заметила, что она с приправой, но на масле. А это, они просто, морепродукты, тоже в масле. Здесь копченые, здесь такие, более копченые и с приправой вот. Сейчас покажу дешевые. Их тут меньше. Вот и все. Просто масло больше. Я выбираю дорогие. Ну и вот мое видео подошло к концу. Всем пока-пока. Подписывайтесь на мой канал. Целую, обнимаю.